Всем доброго времени суток, дорогие друзья и гости моего канала. Сегодня давайте посмотрим его чувства. Чувства загаданного вами мужчины. Попрошу вас расслабиться, представить этого человека. Давайте посмотрим, что же на сегодняшний день у него к вам. Давайте посмотрим на данный период времени, как к вам расположен мужчина. Какой он вообще, в какой пребывает энергетике. Если сейчас я посмотрю, разложу несколько карт, если с вами срезонирует, то тогда продолжайте смотреть. Если нет, то можете перейти на другой канал, либо посмотреть у другого таролога, либо перейти в другие видео, они у меня присутствуют. Также хочу сказать, ставьте лайки, подписывайтесь, комментируйте, мне очень приятно читать ваши комментарии. Это говорится о том, что все-таки я не зря делаю расклады, что есть обратная связь. Помимо этого вам хочу сказать, то, что у меня также присутствует инстаграм-страничка, также Империя Таро. Помимо этого еще есть тикток-канал, также с таким же названием Империя Таро. Кто захочет заказать личный расклад, пожалуйста, под видео я оставлю свои координаты, как же можно будет со мной связаться. Итак, приступим. Загадывайте своего мужчину. Давайте посмотрим на данный период времени, как этот мужчина вообще, какой пребывает он энергетики, кто же к нам пришел. Ну, мужчина пришел такой, скорее всего, на данный период времени, наверное, пытается заработать денег, сконцентрирован на деньгах, может быть, учится чему-то. Но на данный, скажу вам то, что этот мужчина, конечно, незрелый. Возможно, ищет способ, где заработать. Сейчас, да, помним. Да, сейчас он полностью в работе. Если этот мужчина семейный, то, соответственно, он в семье. Вообще, конечно, мужчина, он такой вот парный. А по отношению к вам, ну, мужчина, конечно, на данный период времени полностью ушел в работу. Возможно, вы проживали с ним, возможно, вы просто встречались. Так. Но, конечно, еще могу сказать, если этот мужчина считает вас родным человеком, возможно, вы с этим мужчиной проживали, были семьей. Так, либо сейчас, если он женат, то, соответственно, он сейчас работает, вкладывается в семью. Так, давайте еще раскроем, какой же этот мужчина. Ну, скорее всего, я могу сказать, что... Сейчас могу так сказать. Если вы, предположим, были пара, замужем, да, были, возможно, у вас есть от этого мужчины дети. Такое тоже не исключаю. На данный период времени этот мужчина на вас очень сильно зол. Почему? Потому что вы-то женщина самодостаточная, красивая, ухоженная, понимаете? Вы на данный период времени, как я понимаю, в его сторону не проявляетесь, и его это очень сильно злит, понимаете? Мужчина этот ваш судьбоносный. Возможно, то, что вы не раз с ним расставались и снова были вместе, да, отношения цикличные. Помимо этого, его раздражает очень сильно, что вы не проявляетесь в его сторону, то, что вы такая красивая, самодостаточная. Скорее всего, вы заняты своими делами, да, и мужчину, конечно, это очень сильно злит. Хочет вам что-то высказать, но не получается. Возможно, такое то, что в ваши отношения вмешалась мать, сестра, любовница, супруга, и судьба вас раскидала. Понимаете? Но однозначно он, конечно, вас еще считает то, что вы женщина для него судьбоносная. Если вы были супруга, то, конечно, он с вами был однозначно счастлив. Так, давайте еще посмотрим. Ну, этот мужчина, конечно, возможно, такое то, что он злится, хочет ворваться в вашу жизнь однозначно и высказать. Понимаете? Такое тоже не исключаю. Мужчина очень слишком зол. Помимо этого, скорее всего, этот мужчина пребывает в иллюзиях. Возможно, тоже и рядом свою супругу, партнера, да, вгоняет в иллюзии. Мужчина такой сказочник. Либо на данный период времени он о вас мечтает. Так. Давайте посмотрим, что же он о вас думает. Представьте, пожалуйста, своего мужчину. Что же он о вас думает? Скажи, пожалуйста, что ты думаешь о той женщине, которая смотрит этот расклад. Ну, что он о вас думает? То, что вы его боитесь, понимаете? Скорее всего, этот мужчина либо вас не выбрал, да? Он все-таки хочет, чтобы вы его любили, понимаете? Но он о вас думает, то, что если вы, например... Может, он даже вас считает в какой-то мере, может, вы ведьма, понимаете? Он вас боится однозначно. Скорее всего, были у вас отношения сложные, понимаете? Здесь возможно то, что ругались очень много. И помимо этого он думает о том на данный период времени, о вас. И очень много злости по отношению к вам, потому что он проиграл эту битву.
Понимаете, его это очень сильно злит, очень много страхов у него. Помимо этого, он о вас думает, то, что вы этого мужчину остерегаетесь, понимаете? Если он вас предал, то все, вы от него отстранились, независимо от того, даже если у вас есть чувство к нему. Хорошо, давайте посмотрим, что же еще он о вас думает. Ну, мужчина здесь однозначно такой подлый, конечно. Еще возможно то, что вы от него закрыты, понимаете? Вы для него на данный период времени непонятная. Что он еще о вас думает? То, что вы однозначно. Он о вас думает, то, что все, вы от него отстранились, закрылись, вы сейчас для него непонятно, он для вас не может считать. Помимо этого, он вас видит, то, что вы, если он о вас думает, то, что на данный период времени теперь все, вы от него закрыты, не будете ничем делиться абсолютно. В эти отношения вкладываться вы не будете, вы держитесь за свое. Понимаете, помимо этого сейчас... На данный период времени, конечно, он видит то, что вы сейчас уже все, в его сказки вы верить не собираетесь, с вами ему очень сложно, понимаете, вас не получится обмануть. Еще помимо этого, он думает о том, то, что, ну, вы ведьма, понимаете, может быть, то, что вы на него что-то делаете, такое тоже не исключаю. Ну, еще помимо этого, конечно, уже все, вы для себя сказали то, что вы на этого человека открыли глаза, понимаете, он в ваших глазах, конечно, мужчина прижимистый, который ничего не хочет делать. Помимо этого, скорее всего, мужчина много чего не договаривал. На данный период времени вы поменялись местами. Я так понимаю, то, что вы от него закрыты, он не знает, что происходит у вас в жизни абсолютно. То, что вы ресурсами делиться не хотите. Понимаете, вы такая собственница. Хорошо, давайте посмотрим, что же еще он о вас думает. Ну, он видит то, что, понимаете... Он думает о том, то, что вы очень сильная женщина, да, вы очень сексуальная, такая, вы тянете его очень сильно. Помимо этого, он видит вас закрытой по отношению к нему, и то, что если вас однозначно вы на расстоянии, возможно, такое то, что вы этого мужчину заблокировали, потому что здесь мужчина манипулятор. Понимаете? И, возможно, то, что он еще думает о том, то, что у вас есть рядом какой-то сильный мужчина. Помимо этого, еще думает однозначно то, что вы, тем, то, что вы к себе его не подпускаете, это ваша манипуляция. Понимаете? Так. То, что вы манипулируете им однозначно. Я так понимаю, вы поменялись местами. Вы пребываете в своем мире. Понимаете? Вот так. Так, что же он к вам чувствует еще? Ну, хочет вас. Вы его очень сильно привлекаете. Хотя у этого, возможно, мужчины есть еще кто-то. Помимо вас, мужчина не знает. Вы, женщина, на данный период времени идете в земной энергии. Вы сейчас самодостаточная, стабильная. Вы любите стабильность, вы любите деньги. Материальная такая женщина. Это мужчину очень сильно привлекает. Понимаете? Скорее всего, вы в его адрес не проявляетесь абсолютно никак. Вы занимаетесь своими делами. Если вы работаете, то в работу вся ушла, да? Ну, у вас дом, хозяйство, свои проблемы. Чувства у него какие? Сексуальные чувства. Он хочет к вам проявиться и не знает, как это сделать. Понимаете? Перебирает все в голове. Так. Ну, чувства есть. Сексуальные чувства. Понимаете? Хочет проявиться однозначно. Так, какие еще у него к вам чувства? Если, предположим, это ваш супруг, да, и вы находитесь на расстоянии, уже давно длительные отношения, вы для него как мечта, понимаете? Вы для него звезда, о которой он мечтает, и, скорее всего, в ваших отношениях уже давно как болото. Еще он, если, предположим, мужчина женатый, да, то, соответственно, конечно, вы тоже в его глазах такая вот звездочка, которой, скорее всего, давно уже не общаетесь, вы закрыты от него, понимаете, и он о вас мечтает, о той женщине. Он хочет, понимаете, в ваших глазах оказаться таким же стабильным мужчиной. Но, я так понимаю, этот мужчина вас либо предал, либо какой-то плохой поступок совершил, что вам пришлось закрыться от него. Теперь вы от него на расстоянии, о котором он теперь мечтает. Ну так давайте еще смотреть, какие же у него чувства. Ну, чувства есть однозначно чувства есть, знаете, но он эти чувства сексуальные. Он человек такой харизматичный, сексуальный. Наверное, то, что вы единственная женщина, которая ему не поддается, что, понимаете, все женщины за ним бегают, а вы такая единственная коварная женщина, которая не поддается под его манипуляции мужские. Соответственно, он у вас такой мужчина холодный, продуманный, возможно, воздушного знака зодиака, либо огненного знака зодиака. Мужчина яркий, харизматичный. Он уверен в том, что любая женщина не устоит. Помимо этого, какие у него чувства? Чувства, понимаете, то, что вы к нему поступаете несправедливо. Возможно, с этим мужчиной у вас идут какие-то судебные дела. Понимаете?
Он, конечно, каждый шаг обдумывает. Холодный такой, отстраненный, причем на вас очень сильно зол. Давайте посмотрим. И, конечно, считает то, что вы к нему однозначно несправедливы. Давайте раскроем, почему у него к вам присутствует злость. А потому что ему плохо без вас, ему тяжело без вас, понимаете? Мучается этот человек, я вам скажу. Мучается однозначно. Если, предположим, он выбрал не вас, да, то без вас ему однозначно тяжело, жалеет об этом, возможно, плохо спит по ночам, понимаете? Возможно, вы ему снитесь по ночам, такое тоже не исключая, во сне приходите, да, ему однозначно без вас очень тяжело. Он себя считает вот духовно нищим человеком. Если он, предположим, ушел в другие отношения, соответственно, он пожалел об этом. Хорошо, какие еще чувства у него к вам? Разочарован он, понимаете? Разочарован. То, что, ну, я вам скажу, конечно, для вас это как духовный учитель был, да, мужчина поступил однозначно, он думал о том, понимаете, что он поступал правильно, предположим, если, например, выбрал другую женщину, да, он поступал цинично, однозначно о вас не думал, что будет с вами, но по прошествию времени этот его выбор и вообще его сам поступок его очень сильно разочаровал. Почему? Потому что здесь мужчина такой твердолоб, однозначно не пойдет на уступки, на какие-то переговоры нет. Он видит только себя. Такой мужчина-манипулятор, скорее всего, рос в такой семье. Понимаете, здесь у него отец, возможно, такой властный, перед которым все стелятся. Соответственно, он увидел отца и идет по его истокам. Понимаете? Соответственно, ну, конечно, он был разочарован. Разочарован, он понимает о том, что он сделал ошибку однозначно здесь. Потому что ему плохо без вас, страдает, понимаете, и очень сильно разочарован. Хорошо, давайте раскроем, почему ты разочарован. Почему ты разочарован? А потому что все рухнуло. Так. Угу. Ну, знаете что, я вам скажу однозначно. Здесь, скорее всего, мужчина променял, вот если вы были в каких-то отношениях с ним состояли, да, ну, вам было очень хорошо вместе, да, несмотря на то, что, скорее всего, там мужчина такой вот скандальный очень, да, слова не скажи, все, 3 в ответ, ну, такой, да, темпераментный мужчина. Однозначно то, что если у вас были отношения, да, длительные, если вы даже были любовниками или супружеской парой, неважно, вот вы просто встречались, да, он эти отношения сам под корень, знаете, все мосты сжег. При этом, почему он сжег? Потому что мужчина здесь, скорее всего, любитель выпить, погулять, вообще любит женское внимание, да, и он где-то увидел другой шанс, понимаете, другую, возможно, женщину, более обеспеченную, более ресурсную, которая его заманила денежками. Соответственно, этот мужчина думал, мне с тобой не жалко, тем более мы видели, там мужчина-император, да, он о вас в тот момент не думал, это мужчина продуманный. Соответственно, та женщина, которая ему показалась, да, более проще, ну и все, он сделал выбор, соответственно, после чего он сам пострадал. Это на тот период времени он думал, что он поступает правильно. А со временем, да, он сейчас на данный период времени понимает то, что все он сам разрушил. Разрушил, возможно, из-за какого-то другого, ну, другой женщины, там, понимаете? Хорошо. Итак, какие еще у него чувства на данный период времени к вам? Ну, тянет, понимаете, если есть дети, прошлое тянет. Недоволен он, понимаете, чувства какие, да, ну... Возможно, то, что надоело ему тянуть это прошлое. Понимаете, ностальгия, скучает все равно, да? И он хочет уже как отрезать. Не получается, не получается однозначно. Тянет его в прошлое. Очень-очень тянет. Недоволен он на данный период времени. Не получил, что хотел, я так понимаю. Если он ушел к той женщине, к другой, да, неважно, супруга, любовница, вообще другая женщина, недоволен, понимаете, потому что вы от него закрылись, все, он о вас абсолютно ничего не знает, это долго уже. Скорее всего, я, как говорила ранее, то, что вы его заблокировали, да, либо он вас заблокировал, но о вас он ничего не знает, соответственно, тянет, понимаете. Вспоминает вот эти вот хорошие ваши совместно проведенное хорошее время, понимаете, совместный дом, возможно, совместных детей. А сейчас этого нету. И почему нету? Потому что он сам так решил. Ну и теперь от своего же решения сам страдает. Так, еще какие отношения? Какое у него к вам? Какие чувства? Какие чувства? Он видит то, что вы все по отношению к нему, понимаете? Он не знает, к вам, на какой козе подъехать. Вы уже выбрали, понимаете, другой путь. Вы его на шаг не подпустите. Вы по отношению к нему сейчас очень холодны, очень. Вы более стали женщиной рациональная, справедливая. Он понимает то, что после его подлости вы его к себе больше не подпустите. Пришел также отправить его, понимаете? И он сейчас не знает, с чем к вам прийти вообще. Потому что вы уже все, вы уж выбрали другую дорогу. Скорее, может быть, вы переехали, либо он куда-то переехал. Понимаете, но вы однозначно уже более стали материальной женщиной, да, вы, возможно, ушли в работу, такое тоже не исключая, в обучение. У вас свои планы на жизнь, понимаете? Так, давайте посмотрим еще.
Итак, еще посмотрим последнее его чувство на сегодня к вам. Он хочет в ваших глазах, понимаете, начать все сначала. Понимаете, если он ушел, то опять появиться, как ни в чем не бывало, победителем таким. Он хочет, чтобы вы его видели, чтобы в ваших глазах он был таким вот победителем. Чувства такие, то, что несмотря что ему больно, он все равно будет показывать, что у него все хорошо, что его вообще это не волнует, что ушел он, и он доволен. А на самом деле нет. Понимаете? Ну-ка еще, какие чувства? А он думает о том, что все это закончилось из-за любовного треугольника. Понимаете? Что здесь все повлиял любовный треугольник, и все, вы закрылись, и в ваших отношениях тупик. Он понял то, что ваши чувства все умерли. А что он думает? Остались ли у вас чувства к нему? Ну, он думает о том, то, что... Понимаете, что чувства такие, да, у вас к нему. Ну, какие? То, что вы знаете, надо вам, это не надо, понимаете? Хотя он надеется на то, что все-таки он проявится в вашу сторону, и что опять у вас будет все отлично. Если вы пребывали в любовном треугольнике, соответственно, любовный треугольник останется. Но он не уверен, понимаете, в вас, что вам надо будет, это не надо. Но он знает однозначно, что вы для себя поставили точку уже, правда вскрылась. Итак, давайте посмотрим совет от карт. Что вам посоветуют карты? Ну, смотрите, если мужчина был с вами в отношениях семейных, да, в вашу сторону давно не проявлялся, мужчина здесь не постоянный, понимаете? Соответственно, вам говорят не пребывать больше в жертве, даже если вы там вместе проживали, понимаете, идите зарабатывайте деньги. Еще совет вам. Мужчина здесь однозначно хитрил в ваших отношениях, вам говорят о том, не верь ему, даже если он предложит вам вместе быть снова, да. Мужчина здесь однозначно, только своя выгода, помимо этого он на вас что-то там собирает. Совет таков, может быть, вы сами себя тоже обманываете, то, что вы думаете, то, что вас мужчина здесь любит, да. Вам говорят, не надо сами себя обманывать. Ну и сам по себе здесь мужчина обманщик, понимаете? Он не вырос, еще тем более на вас очень сильно зол. Несмотря, самое смешное то, что, понимаете, он наделал делов сам, и еще вас обвиняет в этом, собирает на вас какой-то компромат, имейте в виду. Не верьте этому мужчине, вам говорят здесь, однозначно. Вы женщина такая, огненная женщина, да? Понимаете, все равно вам говорят карта о том, сейчас вы женщина очень ресурсная, уверенная в себе, огненная женщина, красивая, интересная, самодостаточная. Отстаивайте свои права. Если он должен вам заплатить алименты, да, какие-то деньги, боритесь за это. Все равно не отступайте от своего. Итак, хочу поблагодарить всех, кто побывал на моем раскладе. Хочу вас попросить, ставьте лайки, комментируйте. Также заглядывайте на мой огонек. Я также провожу прямые эфиры. Мужчина здесь однозначно мучается. Что-то его беспокоит. Также провожу прямые эфиры. У меня бывают такие рубрики «Вопрос-ответ». Также я провожу прямые эфиры, онлайн-расклады делаю. Подписывайтесь на меня в ТикТок, на YouTube канал, соответственно, еще и в Инстаграм. Как можно будет со мной связаться, я оставлю в описании к этому видео. А вам хочу всем сказать большое спасибо, что побывали на моем канале. Всем удачи желаю. Желаю вам встретить достойного мужчину, который вас оценит. Понимаете, чтобы мужчины больше вас не обманывали, чтобы были хорошие, достойные, гармоничные отношения. Счастья вам всем, дорогие мои.